друзья, перелетные птицы, только быть наш одним нехорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш ради прилет. Честное слово, Спик. С испугом и делай. Поздравляю с праздником.
тобой, так вырвало, а у меня не царапин есть. Как говорит маэстро, будем жить. Спасибо. Вот ласка. Ну, так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Вы же сегодня над моей Украиной дрались. А как вы заметишь? Те же поля, дороги, села. А нет, а воздух другой. А нет, потому что и земля зеленее. Командир, насчет зелени. У нас Сибирь. Ну зачем, дорогой, Сибирь? Проезжай по курьеру. Ты там посмотришь, что такое сын. Там гора Енисей. Видел? Не видел. А ты Цхинцхан видел? Я рад. И хочу сейчас
спеть одну песню и посвятить моим ушедшим друзьям. В первую очередь, конечно, Лев Федоровичу Бикову, Алексею Макаровичу Смирнову, Скобуглянку, Кузнечику и моим друзьям всем ушедших. Эта песня очень знаменитая грузинская песня. Я один куплет перевел на русский, чтобы было понятно, о чем эта песня и почем ее посвящает. Прошу, майстер. Он не хулиган. Он не
предстанет вам на полустанке. Во имя Аллаха, помните Кургану? С гранатами такие шли под танки. Такие строили дороги и мосты, и каналы рыли, шахты и траншеи, всегда в грязи, но души чистые. Навеки жили на прикрестнашей. Что за манера сразу за нога, что за манера сразу на колени? Ушел из жизни Маяковский хулиган, ушел из жизни хулиган Есенин, чтоб мы не унижались за гроши, чтоб мы не жили мать по-идиотски. Ушел из жизни хулиган Шушин, ушел из жизни хулиган Висоцкий. Не жили, а не ушли. Взялся беды наши, раны. И горит на небе новая звезда. Конечно, ее зажгли хулиганы. Спасибо. Я сейчас хочу спеть одну песню, грузинскую песню. Эта песня вообще грузинка. Очень популярная песня. Я нигде не слышал, что кто-то пел на русском. Я его перевел на русский. Я его сейчас пою. Называется песня «Страна цветов». И, конечно, посвящается вам, красавицы, дорогие женщины. Начинаем. «Страна цветов».
Спасибо, спасибо, дорогие мои. Вот я сейчас думаю, вы какой-то знакомую песню вам спеть, чтобы вместе запели, а? Да. Смуглянку мы споем, без смуглянки не уйдем.